детей. И наша партия, она, конечно, присоединилась. И вот все, что вы сейчас видите, это танцевальные коллективы на сцене, это детки, которые зрители, это все дети, собранные нашей партией. Это дети нашего коллектива города Чернигова, которые решили присоединиться к акции, которая начиналась утром на площади, которая называлась Мы убираем мир. А за сегодня. Вы знаете, дети, как оказалось, очень сильно актуально обсуждают проблему мира в нашей стране. Причем начиная уже даже с двухлетнего возраста, все очень переживают и все очень хотят этого мира и ждут его. Поэтому самым актуальным они уже не пишут письма родителям, что они хотят, или Деду Морозу. Они просто пишут письма нашему президенту, просто кому-то вселенной. Они просто отправляют свои послания о том, что они хотят жить в мирной стране, в комфортном уютном городе. Они очень об этом переживают. Привет. Это Привет. радует, Привет. что наше поколение все-таки вырастают детки, которые хотят думать о мире. И значит, мы будем жить в мирной стране. Дети приехали из жена Щорса, Скуликовки, Черникова. В общем, вся область была у нас здесь. дети танцевали танец на тему «Мы убираем мир» под песню «Я, ты, вин, вона, разом целая Украина». Песня старая, София Тара. Мы перевели ее на украинский язык, сделали новую обработочку и станцевали. Вот дальше парад перешел сюда в Гурсад. Здесь дальше у нас разважальная а, программа концертная. Детки танцуют, поют, мы им делаем видеопрезентации а, с лозунгами о мире, которые потом будут выставлены в интернете. Много фотографий, в общем мыльных пузырей, там блесток, детская дискотека, в общем все в поддержку мира в нашей стране. проводимо дуже гарний захід, і всі наші дітки долучилися до того, щоб написати листи мира. Ми бачимо, що бажають вони, щоб Україна була вільною, незалежною. Дітки хочуть, щоб Україна була без війни. Ми також запропонували їм побажати, що вони хочуть отримати від цього року. Вони записали, що хочуть. в Украине панував мир и чтобы она пережила эти сложные часы.